Оголосили про те, що будинок замінований заміновано. Приїхали спеціальні служби. Представників всіх службовців попросили залишити свої робочі місця, робочі місця і спецслужби розпочали свою роботу. Я впевнений, що це провокація, просто провокація для розхитування ситуації для, для, для те, щоб дестабілізувати ситуацію. Доброго дня. Громадське телебачення, я перепрошую. Перевірка ще. Що... Я зрозуміла. А скільки воно ще буде. Перевірка, скільки ще буде тривати? Що часу, може, дорожче треба. Я воспринимаю это как провокацию, и я думаю, что это была специально проплаченная провокация некими э, криминально алиерархическими кланами, потому что расшатывать ситуацию в городе Запорожье при фронтовой области, это сегодня недопустимо. Я думаю, что э, должны дать, этому должны дать оценку и Верховная Рада, и должен дать оценку президент. Это провокаторы, просто обычные, которые хотят навести у нас в городе беспорядок. Просто нам, Которые дестабилизируют ситуацию. И все. У нас сепаратистов очень много в городе, которые не хотят нашу Украину видеть вольно и Запорожье тоже. Ну, ничего. До них до всех доберемся. Ну или сайт, или группа. Все работают. там работаны такие. Да, ну тоже первая работа. Здание не работает. Не работает. Мне с елки зайти надо по делу. Зайдем. Зайдем. Я прошу, я з громадського. Можете сказати, хоча б. Ку... Нічего мы не даємо интервью, нічого.